Всем привет! Сегодня в обзорах с прилавка китайский инвертор с зарядным устройством. Ссылка на него будет в описании. Посмотрим, как работает, и проверим, в каких случаях его можно использовать как источник бесперебойного питания. Приходит в такой вот коробке. Существуют разные конфигурации, у меня с 12 на 220 вольт. Внутри шнур для подключения питания 220, добротные зажимы для подключения к аккумулятору и сам инвертор. Также есть инструкция на английском. Заявленная номинальная мощность 3200 Вт, а пиковая 6400. Обычно такие китайские параметры можно делить на 2, чтобы получить реальную мощность. Но также стоит учитывать, что мощность зависит от емкости аккумулятора. Например, чтобы получить все заявленные 3200 Вт, аккумулятор должен быть около 300 Ах. Зарядный ток тут 8 А. Соответственно, нормально заряжать он сможет аккумуляторы емкостью до 100 Ах. На корпусе даже есть какой-то серийный номер. На передней панели у нас розетка, тумблер вкл-выкл, разъем USB, на котором 5 вольт, и цифровой дисплей. Он показывает текущее напряжение на клеммах аккумулятора. Сзади места для подключения клемм, вентилятор и кнопка сброса перегрузки. Ну что ж, давайте сначала подключим его к аккумулятору и попробуем зарядить. Аккумулятор у меня очень старый и плохо держит заряд. Попутно USB-тестером убеждаюсь, что на USB разъеме действительно 5 вольт. Во время зарядки аккумулятора индикатор зарядки светится желтым, по окончанию заряда зеленым. Вентилятор включается, когда идет заряд или когда температура устройства поднимается градусов до 40. Напряжение на клеммах поднялось до 14,5 вольт, после чего зарядное перешло в режим хранения. Устройство можно использовать не только как преобразователь и зарядное, но и как источник бесперебойного питания. Правда, с некоторыми оговорками. Вот лампа подключена к инвертору, притом на него подается 220. При отключении питания срабатывает реле, которое переключает питание на аккумулятор. Но в момент переключения можно видеть, что лампа моргает, а значит на долю секунды напряжение пропадает. Чтобы убедиться в этом, подключил ноутбук, предварительно вытащив из него батарею. И как видите, этой доли секунды достаточно, чтобы он выключился. Соответственно, как бесперебойник для компьютера его использовать не вариант. А вот для холодильников, насосов, освещения и тому подобное, где этот обрыв на долю секунды не важен, это хороший вариант. Дальше я решил проверить преобразователь на разных приборах. Дрель на 500 Вт работает отлично. Попробуем подключить обогреватель. В одном режиме он потребляет 1000 Вт, а в другом 2000. Даже на моем слабом аккумуляторе при 1000 Вт работает стабильно. А вот на 2000 аккумулятор просел и начала срабатывать защита по низкому напряжению. Пытался даже подкинуть зарядное устройство, чтобы помочь аккумулятору, но безрезультатно. Главное, что не было перегруза самого инвертора, а значит 2000 Вт он потянет спокойно. Если вы подключали на него больше, напишите в комментариях о результатах, потому что в интернете крайне мало сведений об этом инверторе. Вполне вероятно, что при аккумуляторе 300 Ах он сможет выдавать и 3200 Вт. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и оставляйте свое мнение в комментариях. Увидимся!